Солдат метался, бред его терзал, горела грудь. До самого рассвета он к женщинам семьи своей взывал. Он звал тоскуя: «Мама, где ты, где ты?» Искал ее, обшаривая тьму. И юная дружинница склонилась и крикнула сквозь смерть и бред ему: «Я здесь, сынок, я здесь, я рядом, милый!» И он, склоненный, мать свою знал. Он звал ее, одолевая муку: «Ты здесь? Я рад. А где моя жена? Пускай придет, на грудь положит руку». И снова наклоняется она, исполненная правдой и любовью. «Я здесь!» — кричит. «Я здесь! Твоя жена! У твоего родного изголовья! Я здесь! Жена твоя, сестра и мать! Мы все с тобой, защитником отчизны! Мы все пришли, чтобы тебя поднять, вернуть себе, отечеству и жизни. Ты веришь, воин, отступая, бред сменяется отрадою покоя. Ты будешь жить, чужих и дальних нет, покуда сердце женское с тобою».